Выставка называется «Час ноль». Это выставка выпускников школы современного искусства и дружественных художников, тех, которые участвуют периодически в наших выставках. Мы пытаемся, поскольку все-таки школа современного искусства – это некая комьюнити, вот, мы всегда приглашаем художников со стороны. «Час ноль» – сама идея, она возникла у меня еще до коронавируса, в начале года, так сказать. Было такое ощущение, вот действительно, вроде бы все прекрасно, и проект хорошо движется, но вот мы живем в нашей стране с ощущением того, что все время начинаем все с нуля, все сначала. Наша жизнь — череда неких таких циклов мелких, и нам все время приходится переизобретать как-то вот этот свой модус вивенди, способ существования заново. Ну вот, собственно говоря, идея, да? А потом случился коронавирус, и уже, уже не жажда перемен стала основной, да? А вот сама, сама обстановка, само пространство, оно подбросило нам вот это вот разнообразие не, не самого лучшего толка. И мы стали приспосабливаться к этой вот новой жизни, к этой новой эре, которую... Распочав коронавирус. Мне понравилось то, что сама тема, она задает возможность художникам высказаться максимально искренне. Это очень тесно эта тематика прилегает к тому, что с нами происходит здесь и сейчас, к нашим ощущениям здесь и сейчас. И поэтому, конечно, выставка, да, она мне понравилась. Это одна из лучших экспозиций, которая была вообще в школе современного искусства за последние пять лет. Мы существуем пять с небольшим лет. Основной костяк художников школы — это те люди, которые с нами уже много лет. Вот мы делаем выставки, они участвуют в выставках школы, они участвуют в выставках тех, которые я инициирую на каких-то других площадках, они участвуют в выставках других кураторов. То, собственно говоря, мы даем возможность людям поэтапно, пошагово строить карьеру художника. И действительно таких людей у нас здесь много, вот которые с нами всегда, это и Юля Кисель, это и Ольга Дрозд, вот эти вот чудесные зеркала, каждого дня на хуйня, это просто слоган. Я ее умоляла, сделай вот такой вот транспарант прям по центру зала, но она скромненько напечатала это на зеркале. Это и Оля Савенко, это наша замечательная Марго И я очень горжусь тем, что мне все-таки удалось воспитать такую плеяду классных художников вот именно этим нашим школьным движением, выставочным. Прекрасная инсталляция Юли Лебедь, но мы видим вот эти вот на бочках цифры 2020, -20, мы понимаем, что да, наполнение, вот эта зеленая такая тошнотворная жижа, которая фонтанирует из этих бочек, это и есть символ нашего времени. То есть мы в школе учим людей выходить за рамки комфорта. Мы учим их двигаться по пути какого-то необычного, некомфортного для них медиа, и люди действительно, ну как, люди приходят, большинство из них с нулевой подготовкой, во-первых, а во-вторых с, с таким стойким убеждением, что э, живопись это есть все современное искусство. И мы эти заблуждения успешно рассеиваем, и вот, собственно говоря, вот эти вот прекрасные инсталляции Юли Лебедь и Оливус и Анны Лыгенько. Это все постоянный состав участников. Это все, собственно, люди, с которыми ассоциирую я вот этот вот проект, которые э, единомышленники и вот сердцевина вот этого нашего комьюнити. Видео Юля Савенко сняла вместе с Юлей Киселью по поводу вот этого вот сумасшедшего коучингового движения, которое сейчас развернулось такой. Вот коучинг как быть успешной кошечкой. Это тоже люди не снимали видео, но они к этому пришли, и они активно прибегают к этому медиа, Марго Резник, наша очень смелая перформерша, вот, тоже первый раз она выступила на выставках школы, у нее был такой наряд из целлофана она голая разгуливала, то есть с самого начала очень такое смелое, раскованное поведение, и она ставит перед собой задачу, вот, как любой современный художник, на болевые точки и попытаться как-то с этим взаимодействовать с этими болями в себе перформанс инсталляция видео я не могу сказать что это вот так вот супер актуально и супер современно но на самом деле да это те медиа которые современное искусство используют постоянно и мы начинаем учить наших студентов именно вот с этого начать работать с видео с инсталляцией с перформансом. И вот как видите, большинство именно так и работает. У всех это прекрасно получается. И еще чем, опять же, вот по поводу вот этой выставки, чем она так легла на душу и действительно показалась мне из ряда вон выходящей, вот этими вот какими-то откровениями да, повседневными, там очень много эротической графики, очень много вот таких вот камерных фото, медитативных, какие-то э, тени на окнах, на стенах, вот, вот эта вот стиральная машина, забитая бельем, или там сковородка с подгоревшей гренкой. То есть это такие фрагменты реальности, которых мы раньше не замечали, но, собственно говоря, вот этот наш новый образ жизни вынужденный, он э, заставил нас снова обратить на это внимание, на какую-то повседневность, на ее красоту, на те эмоции, которые мы испытываем постоянно, проживаем. Много на самом деле и концептуальных работ тоже. Вот Мила Чепрасова — это не просто абстрактная живопись, это фрагментарные буквы, вот фрагментарный алфавит. Это о том, что мы на самом деле никогда не можем познавать эту реальность до конца. Вот там есть какой-то фрагментик буквы, он превращается в орнамент. Но, по сути дела, это концептуальная работа.